Сегодня, 10 февраля, наши дипломаты по всему миру празднуют свой профессиональный праздник. Alors c'est quoi? C'est la fête. Quelle fête? C'est la fête du diplomate russe. Mais tu t'es pas habillé à la fête? Il y a du... Вот теперь я одета к празднику. Долго думала о том, каким образом рассказать вам о работе российских дипломатов в Демократической Республике Конго. Но поняла, что о всех событиях вы и так узнаете на официальном сайте. Кстати, подписывайтесь на наши социальные сети. Поэтому слово жителям Демократической Республики Конго. Пусть сегодня они поздравят наших дипломатов с нашим праздником. Я как учитель русского языка, когда мои студенты слышат, когда русские говорят на их язык, они получают вдохновение. Je garde de très bons souvenirs d'une visite officielle sous la direction du vice-premier ministre Sheo Kitundu à Moscou. Si je me rappelle bien, c'était en mars 2017. Nous avons été très bien accueillis par les autorités russes et nous avons même eu un entretien intéressant avec le ministre des Affaires étrangères russe, qui est un grand diplomate mondial d'ailleurs, Sergueï Lavrov. Et nous avons pu le rencontrer d'ailleurs ce jour, c'était le jour de son anniversaire. Et c'était un jour où il nous a invités à manger, nous avons dégusté, et j'ai toujours aimé ce plat jusqu'à ce jour, une très bonne Anna Pavlova. Où les diplomates vraiment sont à la hauteur. Donc, par exemple, Madame la consul, Madame Victoria, qui elle s'occupe bien du consul, puis la diplomatie avec l'ambassadeur qui est beaucoup plus renforcée. Salut la présence des femmes à l'ambassade de Russie. Nous sommes avec Natalia ici, elle est super bien, elle est super contente, donc c'était un moment de plaisir. Et beaucoup de partenariats, bonne santé, de bonnes choses à vous. Merci. Мы изучаем русский язык и поздравляем вас с Поздравляю День российских дипломатов. Для меня Россия это вообще, как я всегда считаю, это вторую родину. И я как депутат национальный, у нас очень хорошие отношения с посла России в Конго. Особенно с парламент, потому что у нас есть группа, дружба. Надеюсь, что у нас дальше будет очень развивать отношения во всех областях. Российские дипломаты, и спасибо за помощь против коронавируса и Ebola. Moi, je suis vendeuse, les diplomates sont toujours très gentils avec nous et puis bonne fête à vous tous. J'aimerais aussi être comme eux dans les avenirs qui viennent. J'aimerais aussi être comme eux. Je suis vraiment content, fier d'eux. Quand je vois des diplomates réussir dans mon pays, cela me donne la joie, l'amour encore. Je garde de bons souvenirs de beaucoup de diplomates russes, que j'aurais même retenu certains noms, comme ça, jeunes, je crois qu'il y a déjà la centrale à Moscou, Natalia qui est encore ici, c'est des amis que j'ai rencontrés à l'ambassade de Russie. Я хочу, чтобы дипломаты во всем мире брали примеры с Александра Грибоедов. Судьба проказница Шалуня определила так сама. Все глупым счастье от безумия, всем умным горят ума. À tous mes collègues diplomates russes, je vous souhaite une excellente célébration aujourd'hui à l'occasion de la journée du diplomate russe. Nous allons organiser beaucoup d'activités cette année. Souvent acheter les histoires, ils mangent bien, ils aiment les histoires frais. Nous les Congolais, nous aimons les diplomaties. Vive votre fête, vive la fête de la diplomatie. Поздравления летят из России от тех, кто уже успел побывать в Демократической Республике Конго и поддерживает контакты с российским посольством. С посольством Российской Федерации в Демократической Республике Конго наше агентство связывает уже очень старая дружба.
благодаря сотрудникам дипмиссии у информационного агентства и радио «Спутник» в этой стране появилось много добрых друзей и надежных партнеров. Мы поздравляем наших коллег с профессиональным праздником и искренне желаем им не сбавлять темпа эффективной работы. Мы хотим от всей души вас поздравить с Днем дипломатического работника и хотим по этому поводу вам сказать несколько слов благодарности за вашу замечательную работу. Мы всегда храним в памяти, буквально каждый день вспоминаем тот замечательный прием, который был нам оказан, когда мы были в гостях в Демократической Республике Конго. Как замечательно, на каком огромном профессиональном уровне вы провели все мероприятия, которые были связаны с нашим выступлением. И надеемся на нашу скорую встречу. Donc il n'y a aucun problème. Je salue la Russie, je salue la relation avec la Russie. Oh yeah, Russie. Праздником, российские дипломаты! Vive l'amitié русско-конголез! Да здравствует русско-конголезская дружба! Да здравствует дружба во всем мире! Ведь мы для этого и работаем! Bon fête!